Правда ли, что две глобальные иконы BTS, Чингук и Тэхён, больше не будут появляться вместе в ближайшее время? Почему решение об их разделении было объявлено без каких-либо подробных объяснений, вызвав волну тревоги и спекуляций среди ARMY? И действительно ли, как утверждают многочисленные слухи в фанатских кругах, все это связано с целенаправленной стратегией сольных туров, запущенной HYBE? Этот шокирующий поворот событий не сопровождался длинным официальным заявлением. Не было ни пресс-конференции, ни всестороннего разъяснения от менеджмента. Была лишь одна короткая фраза в промо-материалах к каждому сольному проекту: артист будет вести деятельность самостоятельно. Эта фраза, возможно, звучит обыденно для тех, кто не следит за внутренней динамикой BTS. Но для фанатов, которые годами наблюдали за химией, эмоциональной близостью и братством между Чон Чингуком и Ким Тэхёном, это стало настоящим ударом. Сейчас вопросы стали гораздо более конкретными. Почему, когда весь мир с нетерпением ждал воссоединения BTS после завершения службы, HYBE делает шаг, воспринимаемый как разделительный? Это чисто коммерческая стратегия или за этим кроется внутренняя динамика, скрытая от глаз общественности? Ранние факты, полученные из нескольких внутренних источников, показывают, что это решение не было спонтанным. С начала года появились признаки того, что каждый участник BTS начал более интенсивно прокладывать свой сольный путь. Однако никто не ожидал, что это приведет к такой дистанции между двумя людьми, которых публика и фанаты считали неразлучными. Появление расписания мирового тура Тэхёна в первом квартале следующего года, одновременно с логистическими передвижениями команды Чингука по разным частям света, стало первым тревожным сигналом. Когда расписание было опубликовано и не включало ни одного совместного мероприятия, волна спекуляций всколыхнула фанатское сообщество. Однако, с другой стороны, аналитики индустрии смотрят на это иначе. По мнению Ли Сонми, аналитика в области музыки и коммуникации с Корейского университета, это выглядит как преднамеренная эмоциональная дистанция для построения индивидуальных брендов каждого артиста. Она добавила: такие моменты – обычное явление в мировой индустрии развлечений, но в Корее, где публика слишком эмоционально привязана к командной динамике, последствия могут быть гораздо серьезнее, чем ожидает агентство. Означает ли это, что разделение произошло ради формирования новой артистической идентичности? Если да, то почему ценой жертвы динамики между двумя участниками, которые стали символами тепла и единства BTS? Чингук и Тэхён — это не просто имена. Это символы. Это воплощение дружбы, самовыражения и гармонии в различии. За кулисами они не раз демонстрировали эмоциональную близость, которую невозможно заменить никаким сольным брендом. Поэтому, когда их разделяют без четкого публичного объяснения, неудивительно, что многие считают это решение не просто ошибочным, но и вредным для той эмоциональной ценности, что выстраивалась годами. В интервью журналу Rolling Stone Чингук сказал: «Тэхён тот, к кому я прихожу, когда чувствую себя подавленным». А в интервью для GQ Корея Тэхён назвал Чингука человеком, который видит мое настоящее «я». Эти заявления — не пиар-ход. Это отражение личных отношений, которые стали частью публичного нарратива BTS с момента их дебюта. Осознает ли HYBE, что своим решением они разделяют двух людей, связанных более глубокими узами, чем просто музыкальное сотрудничество? И что еще важнее, предусмотрело ли агентство психологическое воздействие этого шуга на самих участников? Начали всплывать различные намеки. Один из сотрудников, пожелавший остаться анонимным, сообщил местным СМИ. Процесс планирования сольных туров обсуждался долго, и не все участники сразу согласились с финальным решением. Это говорит о наличии разногласий внутри команды. Некоторые фанаты даже предполагают, что отсутствие Чингука на одном из последних прямых эфиров HYBE не совпадение, а возможный сигнал о его дискомфорте в новой динамике. Ситуация стала еще более запутанной, когда появились сообщения о том, что Тэхён плакал в зале репетиций через несколько дней после анонса его тура. Хотя официального подтверждения нет, в фанатских сообществах распространились видео, в которых слышен его тяжелый и напряженный голос. Многие связывают это с внезапным расставанием с близкими.
HYBE, в свою очередь, продолжает хранить молчание. Нет разъяснений. Нет ответов, способных успокоить фанатов. Некоторые называют такую стратегию cold PR, контролируемое безразличие, сохраняющее интригу до момента их сольного дебюта. Разделение активности Чингука и Тэхёна HYBE предприняла явно не спонтанно. По данным южнокорейских изданий Dispatch и Elgran Sports, разговоры о раздельных турах начались еще в середине 2023 года. Но все ускорилось после успешного сольного дебюта Чингука с песнями «Seven» и «Standing Next to You», которые получили ошеломительный глобальный отклик, включая попадание в Billboard Global 200 и впечатляющие выступления в Европе и США. Аналогично, и сольный проект Тэхёна привлек внимание публики благодаря своему более экспериментальному и джазовому подходу. В финансовом отчете HYBE за первый квартал 2025 года было заявлено, что диверсификация индивидуальных артистов – часть их долгосрочной стратегии роста. Однако то, что ускользнуло от внимания инвесторов и общественности, это психологические и эмоциональные последствия этой стратегии для артистов, оторванных от групповой динамики, которая долгое время была их основой. По анализу Часон Илба, HYBE стремится не только к коммерческой максимизации потенциала каждого участника, но и проводит стратегию резкого брендового разграничения. Иными словами, агентство хочет разделить не только музыкальные продукты, но и образы, нарративы и даже эмоциональные связи, созданные годами. Один из старших маркетинговых директоров крупного поп-агентства, пожелавший сохранить анонимность, заявил Korea Economic Daily. Когда вы разделяете двух людей, известных своей эмоциональной близостью, вы не просто открываете пространство для артистического развития, вы также нарушаете общественные ожидания. Это стратегия с высоким риском. И действительно, риски уже начинают проявляться. Снаружи все выглядит организованно и профессионально. Расписание, тизеры, продакшн. Но за кулисами совсем иная история. Старший сотрудник, работавший над концертными проектами BTS, отметил: на последних репетициях перед объявлением туров было необычное молчание. Обычно Чингук и Тэхён, самые активные, шутят, обсуждают идеи. Но в последние сессии они молчали. Почти не было даже зрительного контакта.